Всем привет, ребят. Делать вот так надо. Вы, наверное, вообще сейчас в недоумении спросите. Вот деби. А чё я боюсь, что у меня пусть даже будет кратер, все равно сейчас дом все тут подделаю. Сколько тут берез? 4 у нас, да? Дом у меня как раз таки высоту 4 блока, поэтому раз, два. 3, 4. Все. Ай. Тихо. Ну, я думаю, 4 стака дерева мне должно хватить вполне ремонту моего дома. Хорошо, что он еще кровать, блин, не взорвал. Застраиваем. Так, главное правило Майнкрафта — это не агрить эндермена на себя. А то тебе потом будет попа. Так, ставим сюда костерчик. Ай, я про логику в Майнкрафте забыл. Это не комповская версия, да? Нет. Так, тут топленьким валим. Кстати, да, у меня же была мотыга. Почему бы мне прямо сейчас не посадить именно пшеницы и не начать скрещивать овец? Тут одна овца с овценком заспавнилась. А где вторая? А, это походу она еще прогулялась. Так, окей. Короче, 4 стака деревом. Окей, вы, наверное, сейчас такие в недоумении, зачем оно тебе. А я отвечу, надо, потому что я сейчас сделаю из этого всего заборчик. Ну, 2 должно хватить. Да, даже я на первое время сделал мини-лестницу, чтобы подниматься к себе на дом. Тихо. Вот так надо. Да ты тут нафиг отсорели, блин. Если Миха, кстати, сейчас смотрит эту серию, Миха Лайнер, у которого, кстати, 15 сабов, и мы сделаем трек, фит-трек, который не выпустим. Да. Что еще вообще делают? Ну, Миха, например, делает трек в честь чего-то. Так не работает, я понял. А что мне мешает, блин, скрафтить еще один костер? Сейчас просто 4 дерева. Пойду нарублю и все, и скрафчу еще один. Просто надо его будет поставить как-то удачно, блин. Только вот это надо все уже сломать, потому что у меня тут есть кирка. Не потому что у меня тут есть кирка, нет, а потому что это надо сломать.
Так, ай. Ну и что мне делать? Теперь вот с этим. Знаю, что мне с этим делать. Сейчас, погодите. Только такого, правда, хватит пока только на один угол дома. Все. Я красиво хочу сделать. Так, через листву дуба. Так, у меня же листва еще есть. Листву повысим вот так и вот. В виде дерева. Это будет всегда намеком на то, что в каждой серии мне надо рубить дерево и постраивать дом на дереве. Привет. Это форма дерева, это шапка дерева даже, я бы сказала. Это не форма, это шапка. Ого. Все, готово. Нет, мне нужны ножницы. Я хочу красиво прям сделать. А чё оно так быстро рубиться-то стало в последних версиях Майнкрафта? Вот так вот. Чтобы было понятнее, что это шапка прям дерева. Прям шапка дерева моего дома. Торговец что, заспавнился, что ли? Что ты продаешь у нас, интересно? Синий лед, светокамень. Все. Так, светокамень. Куда бы тебя поставить? Я еще думаю, куда его поставить. Всё. Только надо не накосячить. Где-то вот здесь. Ну, нормально. Ну, чуть-чуть посветлее стало. Что вы третесь тут? Так, вот это вот надо сломать. Он тут вообще будет. И начать удлинять свой домик. Кстати, да, это 5-я серия. Мы еще почему-то в путешествие не отправились. Скоро расскажу причину, почему. А пока я тут заделаю все щели прям дома. Прям все. У меня 4 стака досок. Этого должно хватить. Во. Так. Все. Теперь это вроде что-то какой-то помойки. Теперь это дома не на дереве, блин. Мне нужно само дерево. Да, сейчас самодельное дерево сделаем. И просто надо срубить прям полностью дерево. Листу тоже. Ой-ой-ой. Ну, вроде... Вот так еще надо вроде бы сделать. Да. Все. Откуда я копаю, я даже не знал. Под дым выходит. А подумал, что это еще такое. Расти деревца. Только мне надо костную муку. Пока вот так вот будем, чтобы оно росло реально. Блин, там торговец, я знаю, типа продавал синий лед. Ну зачем он мне? Просто все изумруды бы сейчас потратил и все. Сейчас ложимся спать и, наверное, завершаем, что ли, эту серию. Даже не знаю. Ну, походу, да, завершаем.
Потому что серия и так получилась нормальной, процедической. Ну, мы ничего, короче, нового не сделали. Только сделали костер, который рано или поздно будет камином у меня здесь. Не, а в принципе можно сейчас его сделать, только вот это. Куда я его... Куда я это дерево сейчас поставил? Извиняюсь. Я текстуры дерева, что ли, не вижу. Во! Нормальненько. А здесь я буду иногда, кстати, греться и смотреть на камин. Ну а сейчас всем спасибо. Всем пока. Лайк, подписка, колокольчик, комментарий, репост. Пока.